Всем большой привет! Рада видеть на моем канале. Снимаю продвижение по совместному проекту «Море». Вот мой станок необъятный, не помещается даже весь в кадр. Такую вот я большую работу взяла себе в проект. Но я думаю, что потихоньку я ее все-таки вышью, и результат будет просто замечательный. Даже не просто замечательный, а я надеюсь, что будет большая впечатляющая картина. Последние мои продвижения были это вот тут несколько квадратиков я отшила, и за 3 выходных у меня за последний месяц не было как бы 2 выходных в неделю, а вот так собрались сейчас праздники и 3 выходных. Сегодня также мы отдыхаем, и я и отдохнула, и дорвалась, повышивала, отшила. Вот вы видите вот эту вот всю полосу. Я вначале планировала вышивать по листам и идти вверх, но когда переодела свою канву на станок и вот закрепила на биндерах наверху, а здесь у меня внизу пришито, у меня получилась очень классная натяжка. И мне не хотелось уже больше перекручивать, чтобы идти вверх, это все менять постоянно. Я решила отшить всю полосу по нижнему ряду и потом уже менять положение канвы, опускать эту часть вниз, накручивать и потом продвигаться, уже вышивать следующую полосу. Также я хотела вышивать еще больше, захватывать вверх, но скажу вам честно, очень устают у меня руки тянуться вверх, когда сидишь несколько часов вышиваешь. Поэтому я решила не мучить себя, а отшивать сколько смогу полосу по горизонтали, а по вертикали я буду идти, вот продвигаться вот такими полосками. Но это вот на данный момент то, что я себе придумала, так как вышиваю. Вот эта часть особо как бы не интересно, нечего показывать, вышивается просто, так как здесь идет все море, а дальше уже чуть-чуть выше здесь начнется корабль. Там, конечно, будет много действий, много всего интересного и для меня, ну и посмотреть, конечно, тоже так интересней. Хочу показать по своей организации. Я все что-то придумываю, что-то как-то меняю, чтобы было удобно, потому что проект большой. Вот здесь у меня есть такая крышечка, я уже ее показывала, от плетеной коробочки. Вот эта крышка, она у меня очень практично, я ее устроила. Здесь у меня иголочки на магнитике, нитковдеватель, наперсток. И купила я себе вот такие ножнички. Они вроде бы как маникюрные, но очень острые. Я их приспособила к вышивке. Думаю, ну пусть будут тут такие вот маленькие ножнички, очень прикольные. Так, дальше. Это, кстати, я напомню, что я вышиваю вот так этот корабль, Риолис набор. Вышила я вот эту вот часть, первые 1,5 листа. И теперь вышиваю вот эту часть море. Поэтому видите, что здесь особо действий никаких. А вот следующая полосочка уже должна захватывать и кораблик. Ну, а в середине уже будет много работы, паруса, здесь бэкстич, много разных цветов. Ну, вот так. Это мои ниточки. Очень много ниточек. Я надеюсь, мне хватит, так как я вышиваю парковкой. Также здесь очень удобная сумочка у Риолиса. Я ее буду тоже использовать для разных своих нужд. Она на замочке закрывается, очень герметично. Мне вообще понравилась эта сумочка. В этом конверте у меня мои схемы. Я делаю копии, и уже на копии я там черкаю все. Все как бы черновики тоже там хранятся в конверте, потому что схема тоже большая. Также я нашла вот такую косметичку у себя, корзиночку. У меня мои ниточки как бы для переносного
варианта были в этой красивой корзиночке, но все-таки она маловато, так как нитки все-таки шерсть, пушистые. И я нашла у себя вот эту косметичку здоровскую, большую, где можно все уместить очень даже хорошо. Так что у меня здесь, смотрите, ножницы большие, маркер для канвы, маркер для отметки схемы, самодельный органайзер с иголочками. Ой, вот они мои иголочки. Ну, не пака, конечно, но как бы подручными средствами тоже выручает, выручалочка. Здесь у меня вот мои ниточки, видите, их много. Конечно, не так все это красиво, компактно, как было бы на бобинках, но ниточка более послушная и приятнее с ней вышивать, когда она вот так свободна. Поэтому я решила дать им больше воздуха. Вот они у меня там все очень так хорошо размещаются. Ниточки абсолютно не путаются, и можно их вот так хранить. Что еще у меня тут есть? Кармашек. В этом кармашке у меня лежит органайзер с образцами цветов, чтобы можно было всегда что-то подсмотреть, потому что еще не все цвета у меня в работе. Будут еще добавляться много оттенков и блендов. Вот. Ну, в общем, я решила сделать вот такую себе косметичку переносную. Она закрывается, и за ручку я ее беру и вот путешествую по дому. Вот. Так, в общем, вот так выглядит моя организация на сегодня. Столько у меня отшито. Вот. Такие новости, продвижения. Спасибо за внимание. Всем желаю хорошего настроения и, конечно же, легких крестиков, хорошего продвижения. Всем хорошего дня и пока.